Татарский соловей Сара Садыкова. Первый этап ее жизни она начинала как певица. Вот, работала и в Камаловском театре, в самых таких известных постановках. Это тот человек, благодаря которому в Казани провели тысячелетие Казани. То есть именно он был основным генератором такой научной составляющей. 30 человек только от Эллы могли петь, и вот он в это число входил. Германа он пел, пиковые дамы и другие. Имам Маржанинның улларымында иксията. Все могилы вот именно так здесь похоронены. Башка илләрдә яшәүче татар туристларын монда алып килергә була бик мәгълүмат ягыннан бик бай урын дип саныйм. Эштәге горурлык татар милләтенең нинди бай милләт икәне эштә шундый хис туа. Мәрҗани анасын Хания Фәрхи булсын, нимә башка бик данлыклы шәхесләргә кыскача мәгълүмат һәм зуррак күрсәткечләр кирәк. Әлбәттә, шатландым, күрсәткечләр кечкенә булып, Тукай, Мәрҗани каберләрен табыр өчен, әмма алар бераз зуррак булса, менә ул безнең җитешмәүчәнлегебез Казанда да безнең күрсәткечләр бик әз. Күрсәткечләр кирәк. К нам приезжают разные туристы. Есть интерес, как, особенно раз они в Казань приезжают, им интересно, как татары живут, что они едят, как они разговаривают, в том числе, как татар хоронят. Интерес такой есть. Я сюда туристов не приводила, но я думаю, что можно привезти сюда туристов, потому что мы показываем мечеть, мы показываем учебные заведения. Ну и можно сюда тоже привезти, на главной аллее рассказать о людях татарах с мировыми именами. Мы были в 2016 году в Баку, там у них мемориальное кладбище есть. Это фактически парк внутри города, огороженная территория. И вот там академики, писатели, композиторы, Муслим Магомаев, его дед, и вот самые выдающиеся фигуры. Вот, но это было специально созданное место, вот, специально под эти цели. У нас, наверное, такое будет сложно сделать, потому что татарское кладбище, оно с конца 18 века существует, уже сложившееся, тут тысячи, если не десятки тысяч казанцев похоронены, их предков, поэтому что-то мемориальное, как единый комплекс, делать сложно, но какие-то мемориальные зоны можно, конечно, сделать. В частности, вот эта часть, вот с двух сторон, потом часть, где похоронен Габдулла Тукай, где Шагабуддин Маржани. Там, конечно, можно привести в какой-то порядок. Эти указатели и карты, это все усилиями вот, руководства кладбища сделаны, конечно. То есть у них возможности тоже ограничены. Они за счет внутренних каких-то резервов, может быть, все это делали по велению сердца. Но на самом деле, если, предположим, какой-то строкой финансирования через Министерство культуры или через другие государственные органы было бы целенаправленное вот, на обустройство хотя бы мемориальных зон, это было бы, конечно, очень хорошо. Деньги тут, в принципе, не такие же большие понадобятся.